Ремонт творческой студии своими руками, день 5. Продолжай готовить старинный буфет к реставрации. Сегодня мы специально для этого взяли пылесос, так как в буфете скопилось много пыли, паутины, и со всем этим нужно было разобраться. Скоро уже привезу инструменты и начнем буфет реставрировать. А пока мы разбираем шкаф-купе на входе. Планирую там сделать встроенный шкаф, в котором будет мини-гардеробный и отсек для хранения творческих материалов. Шкаф разбирался просто, но лично мне дался нелегко. Получил незначительную травму, решила прерваться, а в следующий раз нас ждет демонтаж обоев и плитки, так что подписывайся и наблюдай за всеми этапами ремонта вместе со мной.